Хвала Аллаху! Спросил имам Абу Дауд, да помилует его Аллах, имама Ахмада, который был его шейхом. Что делать человеку, если он чихнет, находясь в обязательной и необязательной молитве? На что имам Ахмад сказал: он восхваляет Аллаха, говоря «Альхамдулиллях», но про себя. Тогда Абу Дауд сказал: нужно ли ему шевелить языком при этом? Имам Ахмад ответил: да. Таким образом восхваляют Аллаха в молитве.